Сюрпризи для бердянців, нагороди для портовиків та концертна програма. Так в Бердянському морському торговельному порту відзначили наступаючий день працівника морського та річного флоту. Офіційні урочисті з нагоди професійного свята розпочались з привітання трудового колективу керівництвом підприємства. В наш праздник ми з гордістю говоримо, що ми зробили все, що могли, для того, щоб порт був процветающим предприятием. Для того чтобы страна знала своих героев, для того чтобы каждый портовик был счастливым человеком, ну а в городе чем больше счастливых людей, тем более счастлив наш город Бердянск. Мы будем продолжать делать все для того, чтобы порт развивался, процветал. Препятствий было более чем достаточно, но мы все их успешно преодолевали. Впереди у нас еще не менее серьезные пороки. Но я уверен, что предприятие было, есть и будет передовым. И люди, которые работают на предприятии, наши портовики, будут счастливыми по-прежнему. С праздником вас, удачи, счастья, всего наилучшего. Пользуясь случаем, я бы хотел обратиться к портовикам, общественности города, городским властям, депутатскому корпусу. Сделать все для того, чтобы чтобы сохранить для города уникальное предприятие, градообразующее предприятие, которым является Бердянский морской торговый порт. Это все в наших силах. Если каждый поступит по-человечески, честно и справедливо, нам удастся наше предприятие не дать его растянуть по кусочкам, уничтожить, как это произошло с целым рядом заводов некогда всесоюзного значения, Які були в Бердянське грамотами міністерства інфраструктури, профспілкового комітету та міського голови Бердянська були відзначені кращі співробітники підприємства з професійним святом портовиків привітали представники міської влади, виконуючи обов'язки мера Олексій Холод та депутат міської ради Володимир Безверхий. Сьогодні сказано дуже багато теплих і хороших слов про ваше підприємство. Это... Правда, это замечательное предприятие, градообразующее, бюджетонаполняющее. И хочется сказать, что это все возможно благодаря вам, трудовому коллективу. Благодаря вам это все есть, это все развивается и стоит на месте. Спасибо вам огромное и поздравляю вас с праздником. Желаю здоровья, успехов, трудовых побед и всего самого-самого хорошего. С праздником! Это колыбель нашего города и мы обязаны его, конечно, сохранить. Поскольку без порта нет Бердянска, по нашим новым понятиям, это то, чего есть у нас самое дорогое, самое ценное. Это наш Бердянский морской торговый порт. Но я здесь не только от себя хочу поздравить. Я по поручению народного депутата Украины Александра Сергеевича Понарева. Я думаю, два народных депутата, они уже себя записали в экипаж вашего порта, нашего города Бердянска. Я думаю, вони будуть і защитниками, і допоможниками Верховної Ради. Особливу історичну та економічну значущість морського порту для розвитку міста підкреслив ректор Бердянського державного педагогічного університету Ігор Богданов. Порт дав начало, дав життя місту Бердянську. Невозможно представити город без порту. Наверно, вже складно представити город і без університету. Тобто наші організації. принадлежат тому небольшому количеству предприятий, организаций, которые принято называть градообразующие. Мы хотели бы, чтобы ваш коллектив имел возможность работы в три смены. Мы хотели, чтобы на внешнем рейде была небольшая очередь, чтобы уровень глубин в акватории порта и в канале всегда соответствовал заявленным. И все это в комплексе давало возможность Руководство вашого підприємства і далі повишають уровень заробітної плати і других соціальних гарантій. Творчі колективи міста та порту підготували півторагодинний концерт. Для дітлахів, які завітали на свято, представники центру сім'ї організували розважальну програму. Рухливі ігри, аніматори, різноманітні конкурси подарували малечі чимало приємних миттєвостей. Юні бердянці власноруч підготували вітальні листівки для портовиків. А також на камеру привітали співробітників морського торговельного порту з професійним святом. Відкритки для порта. Пригласили на этот замечательный праздник. Мы э, привезли свое, свои реквизиты. и Работаем сегодня с детьми. Это называется игротех, игротека и мастер-классы для детей. У нас очень э, красивый реквизит, очень много его, и детки с удовольствием участвуют. И не только дети, и родители вместе с детьми участвуют в мастер-классах и в, мастер и, э, в, игр, в игровых каких-то элементах. Это очень хорошо. Родители пока слушают концерт, а в это время дети могут. Просто бути дітьми і фаїгра, як і анонсували організатори по завершенню концерту, дітлахів пригостили морозовим, а дорослі скуштували чай з печивом для всіх бердянців та гостей міста з нагоди свята керівництво підприємства організувало день відкритих дверей, і кожен охочий зміг особисто відвідати територію порту. До речі, бажаючих сфотографуватись на фоні портових кранів чи на одному з буксирів виявилось чимало. Всі, кто скористався на і и до морского торгового порту, отримав чимало позитивных вражень. Я очень рада, что нам сегодня удалось побывать в порту на экскурсии. Мы здесь в первый раз, раньше наблюдали только с моря либо за забором. Большое спасибо руководству порта за это все, за радость, которую приносят детям, жителям Бердянска. Ну, еще раз большое спасибо и поздравляем вас с завтрашним наступающим вашим праздником морского и речного флота. Мне понравилось плавать по... По, по тепловозу. А еще я знаю одну примету масонистов. Что после того, как оттанкнуть курс, надо немного да, дальше уехать. Я сама из Луганской области и проживаю здесь уже два года, поэтому в, на, в порту на этой территории я впервые. Должна отметить, что, в общем-то, для, для того, знаете, как вот перевозят такие грязные грузы, Достаточно чисто, достаточно организовано, не увидела ни ржавчин, ни порчи. Как-то вот, вы знаете, все так смотрю, размеренно, туда заходить, сюда не заходить, все вежливо. Чай, пожалуйста, ручку подали на трап. Мне лично, как женщине, было очень приятно здесь находиться. Очень понравилось, впечатления замечательные уже были на входе в порт, нас угостили чаем, детям раздали мороженое бесплатно, очень вкусное. Ми зашли на територію порта. Вот вперше здесь находимся. Хотя живемо недалеко. эти краны издалека. з удовольствием погуляли, прогулялись по порту, по кораблям, пофотографировались. фотографірували доволен, мы тоже дуже довольны. Спасибо большое. Щирі привітання гостей свята, слова підтримки від міської влади, позитивний настрій портовиків та бердянців свідчить про успішне проведення свята та визнання ключової ролі бердянського порту в розвитку міста.